Привет, страна! Ну что, выгрузились, постояли немножко в тенечке под мостом. И в итоге пришла заявка. Новый рейс, новое видео. Вот. Значит, заявка. Переехали мы в Энгельс. С Энгельса едем на... на Москву, короче. В Подольск. Загрузка у нас 15 часов. Я приехал пораньше, в 14:10. Зашел туда, на второй этаж. Говорит, груз не готов, будет 15 часам. Готов. В 15 вас начнем грузить как по заявке. Ну а в Подольске я должен выгружаться в 10 часов. Так что как-то так. Садитесь поудобнее. Приятного просмотра. Сразу напоминаю про лайки, про комментарии. Все надо для развития канала. Все, давайте. Загрузка завершилась. Предпоследний полет мне не нравится. Упадет он нахрен. Белый лебедь. А мы начинаем путь с Энгельса на Подольск. Тоннаж у нас 2700. Володька чувствует себя просто изумительно. Даже иногда страшно. Короче, начинаем путь. Волга! Матушка. Тут она широкая такая. Твою мать! Хорошо на барже. Захотел, искупался. Классно. Летим, короче. Короче, завернул я на Пензу и вспомнил, когда служил, постоянно сюда ездил за водой. Везовка. Там он вообще, я вчера хотел сюда доехать, там купель, искупаться. Вода тут просто замечательная. Короче, если кому-то надо, с Саратова на Пензу проезжаешь и, короче, разворот, не разворот, а перекресток. Везовка, Татищево. Чуть-чуть проезжаешь, до Везовки не доезжаешь, и вот тебе, пожалуйста, святой источник. Очень вкусная вода. Километра 2-3, наверное. Если бы, конечно, в Володьке было бы 7 тонн, я бы, конечно, бы туда не поехал, потому что подъем-спуск, подъем-спуск. От трассы недалеко. Зато мне теперь до Москвы хватит. До самого Подольска воды попить. А холодненькая, родниковая. Кстати, дальнобойщики сюда заезжают. Кто знает.
Вода очень вкусная. А вот этот перекресток. Туда Татищево, сюда Вязовка. Ну что, так хорошо всегда не бывает. Ехал я, ехал. В конечном итоге слышу какой-то такой потусторонний звук. Так, тык-тык-тык-тык-тык-тык. Работает вроде так же, но с каким-то тык-тык-тык. В итоге обгоняю «Газель» и я подозреваю, что форсунка. Была такая хрень, но туда их две вышло. А сейчас не знаю. Позвонил шефу, говорит, пускай остынет чуть-чуть. 15 минут пройдет, проверь масло. Ну, а я его сегодня что, доливал масло с утра. Так что стоим, перекуриваем. Короче, не знаю, что это такое, но стук нехороший. Вообще нехороший. И дыма нету. Если бы форсунка, то это был бы дым. А тут просто хер его знает. Еще, блин, и в бугорно. Лишь бы не провернула вкладыши, а то сейчас, не дай боже, и кулак вылезет. Доехать до какой-нибудь заправки нахрен. Двигатели. Привет, страна. Утро доброе. Не совсем. Короче, спал я вот на Роснефть, вчера переехал. Ну и сегодня звонит заказчик. Типа, когда вы будете в Подольске? Я говорю, я перед Пензой встал. Потому что, говорю, стучит форсунка. Ну, когда будете? Я говорю, не знаю, это не точно, что это форсунка. Только трубку положил, звонит шеф. Что там, как там? Ты еще масло не проверял? Я говорю, ну сейчас пойду. Я вчера, говорю, с подписчиками общался. Долго. Что это может быть? Говорит, один из подписчиков, говорю, с Саратова готов привезти 2 форсунки, попробовать поставить и ехать. Саня, привет тебе. Ну, итог такой, что где-то он нашел в Пензе. Давай потихонечку от развязки к развязке потихоньку будем двигаться. Сильно газу не давай. А газу даешь, она больше начинает стучать. Сигарета тухнет. Кто-то меня так вспоминает. Короче, продолжаем движение на Пензу. Двигатели. Все, приехали. Ну вот она, начало дорожки. И потом она усиляется, усиляется.
Короче, шеф скинул мне номер телефона и адрес. До него было 23 километра. Я поехал. И вот пиздец, я приехал. Пизда ускосна. Там вы спрашиваете, когда свою машину, блядь. А у меня все больше мыслей, нахуй она мне нужна. Эта машина, блядь. Двигатель откапитален, блядь. Январь месяц я просидел дома, блядь, из-за этого. Ну, откапитален, я хер его знает, кто собирал, блядь. То сальник, блядь, потечет, на. А теперь вообще, блядь. Короче, оттуда поднимаюсь, слышу такой звук, усиливается. Перехожу на пониженную, блядь. И уже звук, блядь. И то нейтральную включаю, вот насколько смог подняться. Настолько поднялся. Ну, самое, что интересно, не стало его глушить, он и на холостых делает металлический этот звук. До сюда он доехал. Масло, смотрю, гонит. Говорит, посмотри блок, блядь, как его посмотреть? Здесь навесное все. Полностью, наверное. Здесь коллектор мешает. Под него лег, вроде все целое. Наверное. Ну и тут видно, что взрыв спереди был. Наверное. Такое ощущение, что сальник оторвало вместе с коленвалом. Лазил под машину, медаль получил от Володьки. Лично вручил. Ну что, ждем эвакуатор. И потянут нас неизвестно. Звонит заказчик. Ну, он мне с утра звонил, говорит, что, как? Я говорю, ну, быстрее всего, что форсунки туда-сюда. Я говорю, не знаю, решение какое будет. Может, форсунки сюда привезут. Ну, там, блин, снимать крышку эту на многих автосервисах. С этой крышкой мучиться. Чтобы ее снять-то. Ну, итог такой, что... Типа, когда, что, я говорю, не знаю. Ну, а сейчас перезвонит, я говорю, по-моему, двигатель стуканул. Я говорю, ну, есть большая долика вероятности. Ждем эвакуатор. Шеф уже там загадал, что якобы машина сейчас какая-то приедет, перегрузится, загрузится. Ну, что-то как-то так. Так, ну что, эвакуатор приехал. Залез я, колодки развел. Что-то они легко. Колодки развел. Эвакуатор приехал. Сейчас подтянем на ремонт. Он с флагами российскими рассекают. Сигарет пошел купил себе. А то, говорит, там промзона. Ни хрена там ничего нету. Все, дотянули. Теперь задача выгрузить палеты. Ну, вот такой сервисный. Такой барбосный. Ну, это она. Сначала на меня прям сильно гавкала. Да ты хорошая, а? Хорошая девочка, а? Хорошая девчушка, девчушка. Ты мне руку не съешь, смотрю, там много рук валяется. А? Эх, ты хорошая. Скажи, я хороших людей не обижаю, да? Не обижаю я хороших людей. Да, такая в поле встретиться, на, не дай бог, на. Ты хорошая, хорошая. Говорит, кусается. Говорит, никто к ней не лезет. Она добрая, оказывается. Ну там грузовики стоят, легковые чинят. Администрация, бухгалтерия, запасные части. Даже блок есть на Каменс 3.8.
Ну и у нас последний штрих остался перед ремонтом. Вытащить все отсюда, и машина должна прийти. Перегрузить в другую машину. Короче, пришла машина, они решили, что догрузно. Вот такая хуйня у них стоит. Я не знаю, куда ее. Короче, геморрой полный. Наверное. Машина груженная пришла, сейчас ее нужно перегружать. Перегружать в нас, а наша перегрузить туда. Это они потом заберут. Это они заберут. А наш груз поедет на Москву. И теперь надо все это выгрузить, загрузить и перегрузить. У меня машина опечатана. Пломба. Бля. С росписью. Так, вскрываем машину. А? Не надо. Пломба целая. Срываем пломбу. Оп. Ну, я и знал, что ведра съебутся. Но это не самое главное. И там вот эти. Так, второй палет, который рассыпался, чуть-чуть его подмотали. Ну да, в сторону, а как же без этого? В смысле? Ставь его к этому. Куда? На этот. А там же нету этого. Рохли? Да. Ну вот сейчас. Так, второй палет. Все целостно. Третий палет. Так, это тоже отдельно лежал. Второй поддон. Все суцельно. И это тоже второй будем считать. Тоже тут. Алло. Так, это последний палет. Шестой. Так, ну вот, машина загружена, все палеты здесь. Все палеты здесь. Сейчас я еще печатью опечатаю. Доброе утро, страна. Здесь мы стояли. Масло выливается. Сейчас в бокс ту машину какую-то вытащат, мою поставят и будут моей заниматься. Ну что, машинку поставили, вот так она стоит. В поддоне, короче, стружка. Вот такая вот, сейчас покажу. Ну, два кусочка еще достали отсюда. Что-то такое плачевное, короче. Вот они кусочки. Я так думаю, что это все, Алис пиздалис. Вот она. Тук-тук-тук. Так-так-так. Наш. Ну что, ребятушки, сняли поддон. Там две железочки. Видите? Сломала. Коленвал, бля. Нихуя это не форсунки, бля. Короче, пока ходил, меня предупредили, что штраф тут обалденный. И показали вот эту вывеску. На что я сказал, это незаконно. Если такая вывеска стоит, то уже наебало она. Потому что, если ты не видишь, что из машины вытащили и что показали. Вот я, допустим, видел, и все хорошо. Теперь я все знаю. Ну что, ребятушки, мы в гостинице, в Курилке. Искупался, помылся, немножко поспал. Вот.
вечером буду созваниваться с шефом, что мне делать, как мне быть. Ну, по машинке понятно, что это все долго, нудно. Ну, я думаю, где-то недели полторы-две. Но мы не унываем. Да и что нам унывать? В принципе. На этом серию буду заканчивать. Вот такой скомканный рейс. Ну, не повезло просто-напросто. Можно так сказать. Количество вала уже прошел 860 тысяч. А его, когда капремонт делали, претензион проверил, все хорошо, все замечательно, а получилось что? И изначально, короче, получилось, что я заехал в бокс, моторист занялся. Я говорю, вот как проверить форсунки? Я откручивал первую, она льет, но машина не глохнет. Открутил вторую, машина глохнет. Открутил третью, льет, не глохнет. Открутил четвертую, глохнет. Вот, и он говорит, нет, на рампу поступает просто-напросто топливо, то, которое должно поступать. Говорит, нужно жигулевский подшипник с генератора, там вот именно такие шарики. Этот шарик поочередно засовывать не та, которая трубка идет, а от которой она запитана. Туда, короче, засовывать. И потихонечку закручивать. И так проверяешь форсунки. Если бы ты проверил, ты понял, что это не форсунки. Говорит, а коленвал и форсунка в принципе стучат одинаково по стуку. Я где-то соглашусь, где-то нет. То, что масло выбежало, ну, быстрее всего, что коленвал переломило и сальник выдвинул. Ну это ладно, это мои проблемы. Вам, дорогие мои, как обычно, добра, удачи, не ломаться по жизни, чтобы у вас все было хорошо. Ну и здоровья вам и вашим близким. Пошел я дальше отдыхать. Ну сейчас покажу, что мои апартаменты. Гостиница Когау. Ну это там курилка, это мне уже администратор сказала. Заметила, что я часто спускаюсь курить. Ну так я сказал бы, что нормальный номер. Пьем пивко, покушали, телевизор, кондиционер, кровать. Туалет, душевая. Ну, сначала я в 13-й заехал. Там телевизор не работает. Кто-то провод спер. И батарейки с пульта. Так что смотрим телевизор. Вечером буду разговаривать с шефом. Я считаю, что по большому счету надо двигать уже домой. А потом приезжать и забирать Володьку. Про автосервис отдельно все расскажу, когда буду забирать машину. Пока ничего рассказывать не буду. Так что подписывайтесь, ставим лайки, комментируем. Теперь мне вообще скучно. Все, пока-пока.